Скажу я, коль спросят, чем жизнь дорога? Улыбкой у друга, слезами врага. Мой край затерялся средь скал и камней, и меньше земли в нем, чем слава о ней. Он не избалован, как сказочный сад, он дружбою силен, любовью богат. Однажды земляк мой, седой как гора, почувствовал, жизнью прощаться пора. Но смерть перед тем, как скрутила его, о жизни прошедшей спросила его. Сказала: «А ну-ка, скажи, человек, как жил ты, как прожил немалый свой век?» И начал несчастный в последний свой час о жизни не краткой короткий рассказ. Мол, жил, не тужил, не блудил, хмельного не пил, табака не курил. С утра и пока не ложился он спать, 3 раза кормился, молился раз 5. Не лгал он, не крал он, хоть знал, не болтал, чужого не брал, своего не давал. И смерть, что известно своей простотой, ему улыбнулась: «Ты жил, как святой». Должно быть, о, старец, что сед, как гора, друзьям приносил ты немало добра. В подарок честнейший из живших с людьми погоду за каждого друга возьми. Старик седовласый, как смерть побелел, не то что друзей, он врагов не имел. Воскликнула смерть: «Если так, о, мудрец, ты жил на земле, хоть и давно уж мертвец, готовься, тебя я с собой возьму, коль людям не нужен, ты нужен кому?» Эй, смерть, я твои одобряю слова, я враг твой заклятый, но здесь ты права. Мы люди, а значит, без верных друзей труднее нам жить, умирать тяжелей. Без дружбы погиб бы мой малый народ, великий лишь тем, что любовью живет. Нам верная дружба и песня о ней нужнее, чем воздух и хлеба нужней.